Песик? Нет, там я гроза улицы на бытник. Я кушать себе буду делать, типа ем. Куда? Ну, это святое. Не знаю, единицу сейчас пойдем. Чуваки, я сломал телевизор. Без окна быстро на план заходим. Без Пойдем. окна? Без окна. Не буду план. Сразу 0 даем и... Дэн, с Васей посаживайтесь. Сзади уже под лесами. Хорош. Гуд. Давайте быстро. Уходим быстро. Мой пропасел, ну ладно. Снайпер. Нет, не будем пасти. Быстро на 0. Он под лесами нет. И быстро на план. По мне дамажит. Смотрите, проверяйте нички, смотрите здесь сейчас. Встречать будет. Никого. Ставим. Под 0 ставлю. Правильно. Вася, зачем? Граната пошла! Может, ты хотел их встретить? Можно? Угу. На мусоре Понял, много, понял, все, я понял. спрыгиваю, их много, я спрыгну. На Окно. лестнице. Фул на окне. Да я залагал. Ноль. Вон, На нуле. Спрыгну. Спрыгнул. Двое на планте. Хорош. Еще. Хорош. Вот так надо играть. Все, красавчик. Ваншот в голову. Да, ты был прав, Влад. Это из-за энергии, точно. Когда ты делаешь с места подкат, то все нормально. Да даже не в подкате. Ладно. Это реально было прекрасно просто. Вот. А где Да. был снайпер в тот раз? Russian Dale. Да, меня Раш один. Ну, они прокинули меня под лесами и думали, что это леса будут. Сейчас опять так же будет. Давай опять единицу Ты идем. как раз вовремя. Катаете? Может, встретим? Я уж думал, мне конец. Давай. Это свалю туда. Окно. Окно. Сейчас. Окно не заделано. Единицу прокинули. По мне Давай дамажит. двойку идем. Граната пошла! Нас там ждут. Нет, леса. Ну, подсаживаться не вариант. Ними. Откуда? Какой балкон? На двойке. Рынок. Меня с лесов Рынок. убивают, меня с лесов убивают. Еще бы чуть как раз вовремя. Рашим рынок. Нужно окно сейчас прокинуть или убить по-любому. Я вот Снайпер снайпер. снизу. Пох. Заходим. Вас иди на том, что ты. Ставим. Ставлю. Нет. Макс, иди на 0. На респе подсадились, так и знал. Макс говорил на 0. Будет немного. Резко. Я уж думал, мне Я конец. думаю, налево вообще не умею Спасибо, стрелять. спасибо. Да умеешь. Ай, зига. Блин, опасно. Да. Снайпер, окно. Снайпер ушел в синьку. Граната! По мне откуда дамажит. Мусор. Да, ну, по нему урона 0. Тише. Сетка. Он в хлам. Сзади, подкатом. Рашим двойку. Осторожно, граната! Граната пошла! Нет, мне кажется, они единицу рашат, потому что мы туда ходим. Никого. Респи есть. На то и был расчет. По мне дамажит. Синьк. Попробуйте балкон Макса кинуть.
Макс, пойдем в спину. Задамажил. Стой смирно, чуть-чуть, я помогу. Спасибо тебе. Пески зацепил. Пески идет. Они не ходят, блин. Пески уже близко. Сука. И зашел. Хорош. Спасти. Ничего. Держитесь. Восьмерка. Плент, плент, плент. Ой-ой-ой. Ты не веришь. Рез лучше. Заходи, заходи. Ну, Все, хорош. Ну, все. Тут надо кушать, это не идет игра. Опять двойку раш. Если по привычке, блин, опять X нажал. Ну, лечь в смысле. Граната! Они ждут единицу. Снайпер синька. Хорош. Вань, можно резнуть, да. Сука. Тебе идут. Воу. Я хоть выстрелил? Нет. Обидно. Постоим. Пойдем единицу. Лес прокинул. Идем единицу, идем. Сейчас. Хорош. Где-то уже банан подходит. Макс, работай. Он спрыгнул на рынок. Но он от меня прокинул все равно. Блять, рынок двое. Арка ресает, ресает. Банан, снайпер, наш респ, снайпер. Под мостом. Вам нужно уходить на единицу, пох на него. Хорош. Ставлю. Ну, риски, можно резнуть, а не Медик, метро. Плент, плент. Плент. Хорош. Тащ. Нормально. Ляг, не ходи. В спину, Ваня. Хорош. Хотя с ним в спину опасно, пиздец. Там макнуло рандомно. Деф единицы. Макс, я тебя на маяк. Да ему пофигу, он такой чувак. Банан, полкреста. Перетягиваемся на плент, наверное. Торпеда есть еще? Я скосил рынок. Какой Бетонка, ТП, что бетонка. Окно есть? Нет. Блять. Да что они все делают? На лестнице резко. Нет, тут Сзади. Дэн виновата. Когда Влад сказал, надо стянуться на плент, надо было всем стянуться. Я остался, Дэн остался меня прикрывать. Пробуем еще раз так же. Закрыть около мусорки и все. Подойди, миллиард. Есть Титаник. Осторожно, граната! Есть Титаник. Влад, аккуратно. Меня прокинули. Медик мусор упал.
Он не резнет. Резнул. Как? Хорош. Резается, строим, там 3 минуса на этом, на древе. Метро зашел, Показывай. показывай. Красавцы. Встречаем двойку, Макс-1 на рынке. Подсад делаем боком. Кулак, снайпер. Через стену. Зашел уже, центр. Да, блин. Выходи. Рожь. Все будет в порядке. Балкон. Спасибо, док. Плент, 8. Согласен. Медик. Кидаю Ставят. гранату. На планете много. 4 плент. Ресает 8. Давай, давай, Ваня. Хорош. Убрал. Молодец. Все, тащи. Хорош. Давай, восьмерка. Хорош. Пески. Давай, входи. У меня нет хп. Красавец. Хорош. Хорош. Он беззвучно резнул опять. Вот в очередной раз у меня такие баги звука. Делимся. Денис и Макс единицу. Рынок не раз, но не прикинулись. Нет, они просто пробежали. Граната. Перетягиваемся на плен. Ой, ты сука, тут не убил. Да. Лестница много, Влад. Лестницы Так, много. ну. Сзади, в лестнице много. Да я... Там еще есть. Хорош. Один на рынке был. Снайпер, мешки, инженер плент. Ух ты, меня резнут, спасибо. Хорош. Даже броньки. Всё, спасибо. Макс, не лезь. За компами он вышел с Плент плента. в окне. Он на рез побежал. Красавец. Плент в окне. Все, тащи. Я перед тобой в долгу. Красавец. Все. Все, я пошел кушать, по козяк приду. Давай. Позум. Чего? По времени сколько? Ну, минут 20, я пока быстро сделаю и поем. Давай, приятного аппетита. Спасибо. Ну, пацаны, из грязи в князи. Только что играли как говно.